Валерій Ананьєв, 23 роки, народився в Першотравенську Луганської області, служив механіком водієм БМД у 25-й окремій Дніпровській повітряно-десантній бригаді, набув популярності завдяки своїм відеом з зони АТО, які викладав в інтернет. У коротких роликах Валерій показував військові будні солдатів на передовій і суворо критикував командування української армії. Воював у Добропіллі, Краматорську, Слов'янську, Шахтарську, Дебальцевому, Жданові, Вуглегірську, Комунарному. За час проведення в АТО змінив чотири бойових машини, звільнений за станом здоров'я, займається волонтерською діяльністю та допомогою військовим з зони АТО. Вважає, що майбутнє української армії за молодими та креативними офіцерами пише вірші. Валерія привітую. У нас тут, в студії інформаційного агентства Правда. А от для тебе, конкретно для тебе, з чого почалася війна? зрозумів, ну, що все, це війна, це от. Ну, со смерти моего товарища в, в мою. Я взрослел на войне какое-то время. Вначале я взрослел в течение там, трех лет просто в армии, потом два с половиной года на войне. Вот. Я даже не, не, не помню уже, какой я был до армии. То есть я сам поменялся, мое мышление поменялось. Может, в силу того, что я и и просто повзрослел, я, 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 я повзрослел и очень много опыта приобрел. Я взрослел вместе с этим опытом. А ну как, да. Что помогает выжить на войне, вот именно в самые тяжелые моменты, и, я так понимаю, не только в моменты, когда я смотрел тебе интервью, где ты рассказывал... Простота. О том... Вот чем ты проще, чем ты спокойнее, тем ты, скорее всего, дольше проживешь. А в чем заключается... Так ты дерганный какой-то. Это ты нервничаешь постоянно, кипишуешь. Ты или на растяжку встанешь, или я не знаю, или оступишься где-то, еще что-то произойдет. Поствоенный синдром, тебе знакомо такое? Да. Насколько он, скажем так, посттравматический синдром. Что самое тяжелое вот в нем? Побороть обиду на людей. Часто военные говорят, что, мол, мы там не обижаемся там на людей, которые не пошли на фронт. У каждого типа своя жизнь, это типа выбор каждого. Оно, в принципе, так и есть, это выбор каждого. Но где-то там в глубине души у тебя грызет обида за то, что ты делаешь работу и за себя, и за тех, кто на фронте не находится. То есть звонит тебе там одноклассник, да? И ты его спрашиваешь, а, слушай, а что я тут, а ты нет. Почему вот я защищаю там не только свою семью, а еще и твою мне приходится? Ну, это так образно, да? То есть, и ты понимаешь, что как бы они тоже вроде как должны были быть тут, но они не тут. И вот ты немного злишься на людей за это. Вот. И иногда вот у многих выскакивают такие заявления, типа, я там за тебя воевал, да? Это так это, грубо говоря там напьются вот эту вот обиду и очень тяжело побороть очень тяжело все это осознать вот не просто понимать а осознать то что ты там находишься потому что это был твой выбор и никто тебе ничего не должен я никогда не преследовал цель там как-то вот обставить себя всякими патриотическими вещами песнями там ленточками обмотаться флажками Потому что, ну, я, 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 я это на фронте, когда наблюдал, да, когда там люди, вот это вообще психоз какой-то случился, я понимаю, что я как бы на, на фронте. Я как бы защищаю свою страну, свою семью. Ну, что мне еще надо? Что мне надо. Ленточками еще надо обматываться, какие-то, гимны ставить на звонок телефона. Ну, а там я, это очень, как бы, скажем так. Э -э... Там нет. Серьезно, ну, это вообще вот этот бум патриотизма, он появился только вот тут. Такой, вообще, знаете, как будто людям, вот они как бы захотели себя просто почувствовать причастным. Как будто на фронт им пойти, не знаю, что-то или смелости не, не хватило, или просто боятся выйти из своей зоны комфорта, или какие-то еще там обстоятельства. Но как-то хочется себя почувствовать причастным к этому. И вот это поперло вот эти... Я когда впервые приехал в Киев, я обалдел, боже, ербы, шапки, ленты, флаги. Нет, ну это прикольно, но я, по я был год назад в Киеве, до этого этого всего не было. То есть вот эта резкая вот эта мода на это все вот, вот это вот меня смутило. И мы просто сидим там на фронте, смотрим там вконтакте, да, эти фотографии там. Мы как-то так скептически к этому всему относились, но ну, такие патриоты, ну к нам приезжайте давайте. А то что-то по мобилизации там таких кадров иногда привозили, что боже, лучше б не привозили. Ну как вот мобилизацию там, там проведут, в роту приведут там человек 50, из них 40 сидят в казарме, потому что там не хотят, алкоголики, еще какие-то там проблемы, из этих 50 только 10 к нам приедет. Зато в Киеве все ходят там с гербами, с флагами, это немножко как-то нас не понимали мы этого. Ты весьма успешный видеоблогер, многие тебя смотрят. Видеоблогер тебя много... на самом деле нет, у меня там несчастных 15 тысяч подписчиков. Но при этом всем очень много видео твое растиражировано в новостях бывало, не только на украинских телеканалах, на русских. И тебя смотрят, тебя слушают, комментируют. Вот сейчас такая есть модная тенденция, многие люди, которые не знают, чем заняться в жизни, начинают снимать видеоблог и не у всех получается достичь реально успеха, у тебя успех в этом деле, ну реально, можно сказать, что успех у тебя есть. Ты мог бы поделиться какими-то секретами, почему именно видео, почему именно не текст, а именно ты видео снимаешь, так легче, так проще и ты наверное, зарабатываешь деньги может? Это просто хобби, это просто приносит какое-то удовольствие, не знаю. Почему многих не я, я не знаю, я не проводил какую-то аналитику, сравнение. Но мне кажется, просто потому у всех не получается, потому что все пытаются идти по проторенной дорожке уже кем-то. Пытаются кого-то копировать. Пытаются построиться под, под какие-то тренды. Вместо того, чтобы придумать что-то оригинальное и задавать свои тренды. Наверное, поэтому не получается. Я знаю, сейчас появилось очень много детских каналов. Потому что все очень были воодушевлены успехом. Это мистера Макс, мисс мистер Кэти, да, где-то не там. Знаю, Вот. Не знаю. И снимают все подряд. То есть ровно то же самое, что они снимают, ничего нового. Поэтому может и не получается. Мой самый первый ролик, который я снял, он получился вирусным. Никто не знал, кто я, откуда я, какой-то чувак там идет по Краматорску, что там рассказывает, прикалывается. Он набрал там больше двух миллионов просмотров. Вот. И как-то так я подумал, ну, неплохо. И начали еще снимать. Были, скажем так, предложения от рекламодателей размещать какую-то рекламу у себя на видео, дабы заработать деньги? В основном связано с военной экипировкой, там какие-то футболки, какие-то там ботинки военные. Как ты справляешься с теми комментариями, которые пишут там? я их просто не читаю. Я их не читаю, потому что у меня надо портить настроение. Пытался поначалу хотя бы отвечать, как-то что-то вот как-то на эти комментарии? Вконтакте, разве что, может быть, отвечал. И то, ну, я понимал, что нет смысла людям что-то доказывать, поэтому я не пытался им что-то объяснять. Я просто все было. Я просто смеялся с них. Угрозы часто поступают от вас? Да, постоянно. Какие были такие самые. Ну, вот, я вот. тебя убью. Как, как, как хорошо, как часто ты их слышишь? Читаешь, слышишь, я не знаю свой адрес. Ну, я так как я не читаю, не проверяю регулярно, поэтому не каждый день, а так-то пишут каждый день. На улицах что люди говорят при встрече? Не, ну, я вжу... Нет, я имею в виду просто, я не имею в виду угрозы. Вот просто когда ты вот идешь, это по городу, по Киеву, вот э, встречаешь людей. Жмут руку и благодарят. Это самое распространенное. Были какие-то негативные высказывания? Ни разу. В живую никто ни разу ничего не сказал. Один раз я встретился с человеком вживую, который мне там. Он писал публично про меня в одной группе ВКонтакте, но он не знал, что я увижу. Но он извинился, когда мы встретились. Обошлось без рукоприкладства. Ну, потому что он извинился. Знаешь, тебя можно назвать популярным человеком. Популярные люди. Не, популярный я был в 2014 году. Сейчас от популярности уже ничего не осталось, а теперь просто... Известный. Ты в таких в узких кругах. Хорошо. Известный, известный человек, известные люди, вот часто журналисты, люди, которых начинают узнавать на улице, скажем так, идут в политику. У тебя какие-то есть планы по этому поводу? Мне много раз предлагали в политику и даже были предложения сразу нечестные, то есть мне говорили, что я должен был сделать, что мы тебе заплатим, мы там тебе платим предвыборную кампанию, Верховную Раду. Там, без подробностей, чтобы мне потом никто на меня не был в обиде. Короче, я должен был нехорошие вещи делать, мне там деньги предлагали, я отказывался. И в 2014 году, не, в 2014 году, когда мне писали, когда были выборы в начале осени, кажется, 2014 -го года, то я им отвечал очень негативно. Вот, очень. Вот. Ну, сейчас я немного подуспокоился, и теперь, когда мне пишут, я просто спокойно отказываю. А почему? Ну, это вообще не интересно. Это политика, это, это куча с говном. И даже если ты там хоть чуть-чуть запачкаешься в ней, все равно останешься в ней вонять. А как же там, делать хорошие дела для страны? Там, какие-то... Я не верю, что у нас сейчас можно что-то поменять изнутри. Вот это вот. То есть это как бы, чтобы поменять систему, нужно стать частью этой системы. Но это, мне кажется, не имеет смысла. Надо какие-то организовать какие-то внешние силы, которые будут влиять на систему, и под давлением этих внешних сил как-то может быть будет что-то меняться. Но для этого нужна, нужна очень серьезная ком команда, большие деньги, связи. Ну. По твоему мнению, а если я просто пойду в Верховную Раду, то я ничего не пойму. Даже если там такие, как я, будет 50, все равно из этих 50-40 завербуют Им предложат, ну как ты такой идешь такой высокоморальный туда думаешь, вот я сейчас буду только принимать хорошие решения и тебе такие говорят, чувак, мы тебе дадим за твой голос миллион долларов. И ты такой вначале откажешься, а потом придешь домой и подумаешь, е-мое, миллион долларов, я это могу я безбедно жить, моя семья будет безбедно жить, мои дети будут безбедно жить. Да мы его все в бане. Ты с кем-то из политиков общаешься? Да. Можешь назвать, кто это? Насколько вы хорошо, близко общаетесь? Либо это деловые отношения, либо дружеские? Ну как? Ну, не деловые, потому что у нас нет никаких дел. Мы просто как бы знакомы. Угу. А можешь назвать, кто то это Я думаю, что не стоит. Как ты, как, как вот ты относишься к тем политикам, которые, вот, скажем так, были военные, я не знаю, тебе убеднее в кавычках их брать или не в кавычках, вот военных. Да а теперь что? они стали политиками, депутатами. И вот как ты Во-первых, каждый случай надо рассматривать отдельно, потому что везде разные обстоятельства разные ситуации были, как с командирами, так и с их подчиненными, и ситуации, почему они так сделали. Но в большинстве случаев, в большинстве случаев такие люди не вызывают у меня никакого доверия, когда они во время боевых действий, когда в 2014 году были очень, как раз таки, как раз вот был сам пик этого всего. И они просто бросали свои подразделения и шли свою карьеру устраивать. Вот эти все лозунги о том, что вот мы придем и все изменим, да? Ну, прошло вот, за, за три года, сколько их пришло в Верховную Раду? Какие-то там солдаты, офицеры, с Майдана, комбаты, ну и чё? Вопрос вот такой, э, смотри, многие сейчас, скажем, политики, люди каждый выдвигает свою какую-то тезис, мнение по поводу, что может спасти нашу страну. Вот по твоему мнению, что может спасти нашу страну от нищеты, от бедности, от того, что, что мы видим? Образ, это вопрос не по погонам, как говорят в армии. Ну, к тебе как, как человек, как хорошо, как гражданину Украины. Вот я к тебе обращаюсь не как к человеку, который, как ты говоришь, в просто как к человеку, к гражданину Украины. Я на самом деле очень боюсь радикальных мер в данный момент, потому что я боюсь, что еще одну революцию наша страна может не пережить. Но где-то там в глубине мне кажется, что это единственный выход. К тебе люди обращаются за советом? Постоянно. В основном какие-то вопросы, просьбы? Я не знаю, ну, в основном судить. это помощь по каким-то армейским вопросам. Буквально каждый день мне пишут а, какие-то контрактники или люди, которые хотят прийти на контракт, спрашивают об армии, о каких-то проблемах в армии, о проблемах м с командирами, какие-то преступные какие моменты в в возникают с командирами, советуются, спрашивают. Ну, я, по я пытаюсь помогать советами или какую-то другую помощь оказывать по мере своих сил, но на самом деле я просто не вытягиваю это все. Ну, я не справляюсь с тем объемом сообщений, которые мне пишут, и дело, которых меня просят. У меня полторы тысячи неотвеченных сообщений, я не раз... это я при том, что я пытаюсь отвечать, я в неделю отвечаю на сотни сообщений, и все равно там полторы тысячи неотвеченных, люди обижаются. В одном из твоих интервью я услышал то, что ты пишешь стихи. Ну да. Ты вот мог бы вспомнить небольшую четверостище, которое мог бы прочитать? Вот. Любимое просто, которое вот первое в голову тебе вот пришло? Как, скажем так, тебе, к тебе, ну, короче, так, к тебе это пришло? Где-то во второй половине августа мы попали в такое относительное окружение. Относительное, потому что там была, там была дорога, в которую можно было выехать, но она обстреливалась. Поэтому не сильно к нам ездили. Вот. И у нас день был такой очень, очень грустный. Вот, я очень был в подавленном состоянии. И хотелось высказаться. А домой ты не позвонишь, маме не расскажешь то, что произошло. Вот. И между собой мы эти вещи тоже не обсуждали. Я решил на бумаге излить свои все эти проблемы. И написал стишок. Вот. Так просто, что в голову приходило, я прям писал, писал и писал. Там много таких некрасивых вещей, там очень много обиды я излил в том стихе. Потом сразу после него я второй написал, потом третий. И вот с четвертого уже что-то начало получаться. Ну, который какой бы нам вот... прочитал, что я Ну, если там у меня плохо получится, вы, пожалуйста, вырежите. Что Хорошо. я после контузии заикаюсь, и я очень комплексую по этому поводу. Поэтому если я буду заикаться, я попрошу вас это вырезать. Договорились. Так. Мы все старше, их все больше. Пала башня из костей. Крики, инфантильная злость. Мы скрывали слабости. Нас затопчут. Их все больше с каждой ложью. Я забился в уголку, в душе с трусливой дрожью. А закрытые глаза рисуют город тот, в котором мне не страшно, тот, где бесконечно молод. Вымощенный золотом суть событий и времен, но, открыв глаза и посмотрев перед собой, я увидел, и затем золото потекло багровым страхом, покрылись кровью руки у всех разом, опустил руки в реку с кровью, чтобы не отличаться от других. Теперь и мой род полон слов благих, не убивайте, я такой же, как и вы. Речи мои будут так же хороши. Ты не наш, в тебе виднеется душа, и ее мы заберем вместе с остальными сразу после марша. Они ушли огромной толпой, с ужасом смотрел, как исчезало все передо мной. Я раб, пытаясь вырваться из рабства на шее горло мне натер. Он, вижу, человек свободный бросим-ка его в костер. Серьезно? И я думаю, это был такой порыв души на порыв... Слух. Да, если честно, я понятия не имею, что я там вообще имел в виду, когда его писал. Хорошо, давай перейдем к классике, э, классике, скажем так. У тебя есть татуировки, у тебя на левом э, плече Тарас Шевченко. Почему именно Тарас Шевченко? Ну, значит, э, в июне дошел до нас слух 2014 -го года, что парню отрезали в плену руку, потому что у него был набит герб Украины на плече. И вот как бы тема плена, она была всегда очень актуальной, даже, хоть и не говорили, но в голове она у всех сидела. Все плена очень сильно боялись. И многие ну, носили с собой гранату с собой для себя. Вот. Но я понимал, что ты там в голове можешь у себя думать, что я там, там дерну, там, чуку, чеку, взорву себя. Но в жизни то оно по-разному бывает. Может, и смелости не хватить, и появится мысль, а вдруг я сейчас попаду в плен, а меня там обменяют и возьмешь и выкинешь эту гранату. Вот. И я решил сделать так, чтобы у меня, короче, вообще вариантов не было, чтобы я был уверен, что если я попаду в плен, мне будет очень больно, меня будут мне там, может, руку отрежут надо мной будут издеваться, и чтобы я все это понимал постоянно, и чтобы я знал, что у меня нет шансов. И я решил себе набить трасса Шевченко. Какой любимый стих Тараса Шевченко? Вот. Я решил перечитать Кобзаря там на войне. И просто столько боли в этой книжке. А когда читаешь там, и когда очень много параллелей с тем, что сейчас происходит, тем, как было тогда, там очень много про москалей он писал, про россиян. И вот так как-то оно все было вот настолько актуально, я не могу выделить какой-то один. Я читал, и мне прям вот оно очень больно было все тут переживать. Все. Давай теперь отойдем, вот, скажем так, от ä, творчества. Тебе хорошая физическая подготовка. Много комментариев, которые пишут девушки по твоим видео, это хорошая физическая подготовка. У тебя даже есть отдельные видеоролики, где вы вот с ребятами, я так понимаю, на войне. Говорит так, занимаетесь конкретно, серьезно занимаетесь и э, ты принимаешь те Никогда в жизни даже а мысли не было. В чем залог тогда хорошей физической вот формы? Я занимаюсь спортом всю жизнь, всю жизнь, <laughs> сколько я себя помню. Начинал с подтягиваний просто, просто, потому что хотел много подтягиваться. И бокс, карате, футбол, баскетбол, я бегал по 15 километров каждые два-три дня, так раз вот 14 лет я начал. Я всегда занимался спортом. Каким-то определенным видом спорта занимался, чтобы там достичь ну, какого-то успеха, там баскетбол, футбол. Больше всего я занимался боксом. Мне очень понравилось, я прям влюбился в бокс. Но так произошло, что когда дошло дело до соревнований, мой тренер Сказал мне, что, мол, надо бы заплатить yeah. денег, чтобы получить разряд. Вот, это тогда очень сильно подшатало мою детскую психику. Я очень обиделся. Ушел с того зала, пошел в другой. И больше никогда ни за какие соревнования я даже не заикался. Я просто занимался сам по себе. Ну, для себя, в смысле. Вот, и все. Я тебе хочу задать несколько вопросов, на которые я хочу попросить тебя, чтобы ты ответил очень быстро, четко, лаконично. А, да, я, я люблю такие. На ну, что ты готов ради денег? Не на многое. Например? Работать я готов. Какой самый необдуманный или рискованный поступок ты сделал в своей жизни? Да, у чуваку в морду в спортзале. Он был больше тебя? Ну да. Официальные потери нашей армии сильно отличаются от реальных? Нет. Ты убивал людей на войне? Я на эти вопросы не отвечаю. Часто снится фронт? Через день. Какую крайнюю книгу ты прочитал? А, перепрочитал, мастер и маргарита. Что хочешь забыть? Ничего. У тебя есть настоящие друзья? Не уверен. Собираешься возвращаться в армию? Я, я боюсь того, что я хочу вернуться. Почему? Ну, э, там вот присутствует вот своя атмосфера, которая очень отличается от того, что тут. Она такая, ну, наверное, подойдет слово первобытная. И это приятно. Mm -hmm. Потому что все-таки первобытный мозг, да, назовем так, он все-таки преобладает перед ассоциативным мышлением, и тебя тянет к этому всему. Тебе нравится, когда жизнь упрощается до самых-самых простых вопросов. Это поесть, поспать, постираться, выжить. И это приятно. Ты как-то вот начинаешь себя чувствовать, как-то вот... Блин, не знаю, как это описать. Вот, и это нравится. Плюс сам Риск того, что можно умереть любой день, он тоже добавляет пикантности. И хочется туда вернуться постоянно. Хочется, чтобы жизнь снова была вот такой вот простой, но в то же время наполненной смыслом. Потому что твой смысл ⁇ это выжить как можно дольше. Что бы ты поменял в нашей стране? Ого, я не знаю. В нашей стране есть очень огромный плюс, вот просто огромнейший. Я, я правда, не знаю, насколько это плюс, но mm -hmm. а мне это нравится. У нас, ну, конечно, я за границей не был, но так, по наблюдениям со стороны, я не, не знаю страны более свободной в плане самовыражения. То есть, у нас ты можешь про любого политика ляпнуть все что ты хочешь вот у нас ты можешь ходить на любые митинги вообще все что угодно можешь делать не платить налоги скачивать фильмы с торрентов, все и я вот я когда об этом задумался я начал общаться по этому поводу по этому вопросу с людьми которые были за границей и и правда ли оно так и все которые были все согласились но я даже скажу, что, наверное, у нас даже слишком много свободы, вот, и это мне нравится. Какую бы страну ты хотел бы посетить? Где хотел бы побывать? Ну, вот я летом планирую поехать во Францию и в Париж, когда, на, ведь обещают без виз. Так сегодня уже парламент проголосовал, Европарламент проголосовал. И как только вот в июле, когда будет, уже в июле, да, планируешь? Да, технически слетать в Париж и из Парижа пешком до Сантьяго де Компостела пройти. Это через всю Францию и по всей северной границе Испании. 1440 километров пешком. Без знания языка, без, <laughs> без всего. Команду кого-то с Сам. Сам? Да. У нас в студии был легендарный десантник Валерий Ананьев. Спасибо тебе за разговор. И удачи. Спасибо.